Пойдёру скорее на коне от меня. Надя тоже сидит, упорно ловит. Вот она их как таскает. Хороший карасишка. Клюет. Так его. Постоянно правильно. Клюет и хорошо клюет. Молодец. На тесто. Правда, только на тесто. Ну вот уже поймали здесь. В садке у нас уже десятка два, наверное, есть. Сколько мы там поймали? Пруд неглубокий, ох, конечно. Володя экземпляр поймал. Глубина всего, вот мы так, здесь с этого берега, его. Тут вот мелко, какой. Рязка есть. Хорошим где-то кино. Полметра, сантиметров 60-70 от силы. Обычно мы тут как-то приезжали, ловили с плотины, там глубина хорошая, ну где-то около 2 метров. А здесь вот мелко, и он вот карась подошел сюда к берегу, мы его подкормили немножечко, и он тут возле нас крутится сейчас и берет неплохо, хорошо берет. Ловим на тесто. Меня не подцепили. Вообще все лето я ловлю только на тесто, на перловку, ну на искусственные насадки. Быстро, правда, объедает, тесто стаскивает, но зато поклевки идут постоянно. Юра с Галей ловят с того берега. Но они как-то не признают никакие искусственные насадки, они только на червя. Торопишься, может. Мы лишимся, охраняем от набега прубежиха. Полюбила хохоля в голубой рубатье, он мотает головой, ну виза раз голубой. Раз, еще два разочка.
цепь идет. Поэтому положил поплавок, наживку на дно положил, но чтобы не стаскивало, не тащило волной поплавок и наживку не сдергивало. Но все равно он вот поклевывает, вот дергает потихонечку. Ну вот, поймал уже опять. Идет. Хорошо. Вот мы поймали за сегодня. За сегодняшний день наш улов с Надей. Вот он, карась весь. Собираемся домой, складываем рыбу. Ну, клевал хорошо, карась. Были в Лукьяновке. Ловили на одну удочку, по одной удочке. По одной удочке. У Нади одна, у меня две. Было сначала крючки по две, а потом по... крючки отдавали. Было по две удочки, стали пооборвали по одной все крючки. Ловить. Карась хороший, отрывал. Даже крючки у меня, поводки тонкие, 0,12 миллиметра. Хороший карась, крупный карась. Пришлось рыбачить по одной удочке. Вот Надя уже складывает, считает их. Социализм – это учет. Вон бабушка пузыри пускает.